В американской торговой палате Адет Латан проводил презентацию школы. Я как-то случайно попал на эту презентацию. Меня так заинтересовало, что уже выходя из американской торговой палаты, я понял, что я буду учиться в данной школе. Причем выступление Адеда было настолько интересно и увлекательно, что когда я пришел домой и сказал жене, что я буду учиться, и рассказал, какая замечательная школа, то, наверное, моя жена Лилия тоже решила учиться со мной. Мы вместе ездили на занятия, после работы в субботу. Вместе готовились к экзаменам. Поэтому у нас такое семейное MBA. На самом деле замечательные три года. Они пролетели как один день. Действительно, как бы, наверное, это и в моей жизни были самые короткие три года. Спасибо большое школе, спасибо друзьям новым, которых я нашел в этой школе. Меня переполняют чувства, мне приятно, что Вокруг меня единомышленники. Я желаю успеха всем тем молодым новым студентам, которые пришли. Желаю успешно сдать сессию, получить диплом и ощутить всю полноту жизни и радость. Спасибо.